Ніколи не здаватись. За таким принципом живе 24-річний візочник Саша Дубів. П'ять років тому з ним трапився нещасний випадок. З тих пір він не може пересуватись самостійно на ногах. Проте це не стало на заваді Олександру жити нормальним життям, займатись спортом, їздити на відпочинок, на рибалку і навіть у походи з ночівлею. У нього багато друзів, захоплень і планів на майбутнє. Щодня випробування, щодня боротьба. Після травми є два шляхи жити в суперечвадом або не жити зовсім. Ставши інвалідом, Сашко не опустив рук. Він знає, у нього є шанс стати на ноги, проте цей шанс потрібно заслужити і не аби як, а щоденною роботою над собою. Кожен день я займаюся, встаю, у в другій кімнаті є брусь, я в бруся хожу. Ну, тут на полу займаюся, от гірка. Ну, на бы, теж ну, займаюся ногами, щоб не потерять мышцы, щоб не атрофірувались, тому що їх очень тяжело назад. Саша брав участь у змаганнях з різних видів спорту. Звісно, вони проходять не у нас, а в курортних містах, де останні роки лікувався хлопець. Третє місце. От, от це було по тенісу. У нас це, в Балті участвували 30 людей. Я зайняв третє місце. Я тільки програв чемпіону України. на колясках и чемпионом Молдовы. Есть еще вот баскетбол на колясках, это вот в Балти мы играли тоже, мы заняли первое место. У нас, правда, конечно, было две команды только. А спорт он многое дает? Вот спорт, конечно, дает много. Я вот сейчас даже вот хожу, играю в теннис, вот, то бывает, приходишь, и так руки, все мышцы болят. Но все равно, как бы, вроде и теннис, теннисом, а все равно тянешься, как бы мышцы растягиваешь. Ну, намного лучше, чем просто вот так вот сидеть и ничего не делать. Однако у коросты, не такий необхідний для инвалидов в спорт практически недоступный. Нету даже места, даже, ну, где можно заняться, потому что у ТОС этот спортзал обратно же туда на коляске добраться очень тяжело, потому что там пантуса нету, а там только ступеньки. Добраться туда тяжело. Там, в других областях, в других городах больших это все намного лучше. Там есть перспективы, есть чем заняться. Тебе предлагают, тебе смотрят по тебе, ну, по здоровью, как ты подходишь. Тему предложить. Есть стрельба из лука, я также вот этот был Юпоторий, я стрелял ну, из лука, тут тоже как бы получалось. Есть на каноэ катаются, но ну, очень много видов спорта, которые вот именно инвалиды ну, занимаются. Ну, а у нас в Житомирской области такого нету. Я в том году, я, наверное, два или три раза ездил в Житомир, есть инваспорт, который ну, должен там давать. Я хотел поехать на чемпионат Украины по настольному теннису. Ну, я два года уже собирался попасть и никак не попал. Ну, то, потому что перенес, то перенесли, то еще что-то, то. то. Ну, не, не, получилось. А как приехал к ним, говорю, дайте заявку, типа, заявите меня. Они там с таким, такими трудностями заявили, что мне пришлось через знакомых выходить на Киев, чтобы ну, дали разрешение, чтобы заявить меня на чемпионат Украины. Хлопець розповідає, що особливо таким, як він, потрібні заняття в басейні, якого в нашому місті знову ж таки немає. Для чого нужна вода, добре витягує позвоночник і дуже добре відновлюється після травми позвоночника. Я літом ну, я купаюсь в річки, теж обратно ребята допомагають, заносять, виносять, как бы, тому що вода треба для спінальників, для такої травми. Ну, было бы хорошо, чтобы был бы бассейн, сейчас бы зимой ходить, бы тоже заниматься, как бы, плаванием. Так же самое можно было бы плавать, и потом бы можно было бы где-то попробовать там, участвовать на каких-то обратно же соревнованиях по плаванию. А у нас нету даже и бассейна. Спеціальні тренажери, лікувальні процедури, майстер-класи, рухова реабілітація по останньому слову медицини усе це було доступно нашим візочникам до окупації Криму. Разом з півостровом Україна втратила ряд хороших лікувальних закладів, де, окрім медичних послуг, інваліди ділились досвідом самостійного пересування містом, самообслуговування. Тощо, якщо раніше у спеціальному санаторію Слов'янську вони щорічно безкоштовно відпочивали і лікувались 45 днів, то сьогодні інваліди можуть відпочити лише 24 дні, і то з вісімнадцять. Тисяч гривень цього року Саша нікуди не їздив. Є путівки до аналогічного санаторію Слов'янську Донецької області. Але зрозуміло, пропозиція не надто заманлива. Тепер інваліди втратили і курорти. Розкажіть, взагалі потрібні якісь там об'єднання, я не знаю по інтересам для людей з можливостями, возможностями, такими, як ви, щоб в місті збирались? І є ли у нас таке? Нужно такое. у нас в городі бы є організація. Ну, как я не пытался туда добраться, сколько я туда не ездил, я ни разу не мог встретиться. С представителем? Да. А почему? Ну, не знаю, вечно нету на месте. Тут вот же будет праздник, вот 3 декабря, день инвалидов, то я не знаю, там говорили, там слышал, что те года там даже что-то кому-то ну, давали, какие-то подарки. Ну, Я навіть не знаю, де робити. Ну, звісно, було б добре, щоб було таке общество, щоб можна було там збиратися, чимось поділитися, навіть так зібратися, пообіцятися, посидіти, провести час. Це було б, звісно, дуже добре. не дивлячись ні на що, Саша, як більшість молодих людей, не любить сидіти вдома і щодня буває на вулиці. Живуча ж на гостело, хлопця, чи не щодня можна зустріти у центрі. Коляска. Прямо на коляске да, едете? — Да, у меня я получил в том году коляску с рулем велосипеда. И как бы оно присоединяется колесо еще к простой коляске mm -hmm. и крутится руками. А это вот. тяжело или no, нормально? Ну так себе. Mm -hmm. Сначала люди, конечно, шокировались от этого, ну, как бы, во-первых, что никто не видел такой коляски, вот это, как вело -вело с велоприводом. Я вот это вот получил, эту коляску, и у меня сейчас есть больше способа ездить на рыбалку. Как я люблю рыбачить, я вот летом с друзьями, они на велосипедах, а я на этом велоприводе ездим на рыбалке. Ездим довольно далеко, аж на бусыке ездим. Это вы вместе, они на велосипедах, вы на коляске. Да. Они на велосипедах, я на коляске. Ну и вот так вот ездим. В этом году даже ездили в быхи с палатками на три дня. Тоже как бы на рыбалку. Ну, мы собирались и компании, ну, просто отдохнуть вот так вот. Тоже как бы все благодаря друзьям, как бы, что они помогают. Прогулявшись з сашком по місту, стало зрозуміло, що без допомоги друзів та рідних візочникам взагалі важко у користині не те, щоб у магазин зайти, а навіть полікувати зуби. Ще одне випробування для інвалідів пантуси, на яких можна скоріше покалічитись, ніж потрапити до того чи іншого закладу. Ну от у нас в городі такі от пантуси, на які не можна заїхати не тільки самому, ну і з допомогою посторонніх. Горисполком добратися, це треба робити, бо великий круг об'їжджати. Ну, это приспособлено специально для людей на колясках, которые не могут подняться и сами себе купить то, что надо. Нажимаешь кнопочку, выходит сотрудник аптеки и разных предприятий. И они выходят и как бы, ну, дают тебе помощь там, или покупают то, что тебе надо. этот пантус он вроде и можно на него подняться но сейчас как зима очень он скользко, потому что плитка плитка она скользкая сама по себе было бы хотя бы еще лучше чтобы были какие-то перегородки полностью на весь пантус чтобы было за что уцепиться были бы хотя бы порочни но вот есть с одной стороны порощ но он обратно он уже высокий чтобы он был чуть ниже чтобы может, было удобнее взяться за него было бы хорошо чтобы еще с другой стороны был бы такой же поручень. уже совсем другая, он ну, на его проще как бы заехать, но хотя бы, чтобы он был не под таким большим углом. Я летом лечил зубы здесь и пытался заезжать сюда, но я заезжал сюда с помощью двух человек только. Мне очень тяжело было. Хотя бы, чтобы он был больше уклон, было бы проще на него выезжать. И еще плюс снимаю вот, перила с этой стороны, можно упасть на эту сторону, когда поднимаюсь. Ну вот в городе у нас еще есть такие проблемы, как вот на переходах съезжать с бордюры. Нету съездов на светофорах, на переходах, на зебре. Нету ни съезда, ни заезда. В эту пору нельзя заехать нигде, потому что у нас город не приспособлен вообще для колясочников. Ни один пантус не сделан правильно. Это очень ужасно. Потому что ну, нигде не заехать, даже бордюры и те не приспособлены. Город Сакет, я был там в санатории, там вот очень все приспособлено. Там каждый пантус сделан так, чтобы мог любой колясочник выехать. Это хорошо, что я, у меня еще руки здоровые, я еще могу попытаться выехать. А есть люди, которые еще хуже там шейники, например, так они вообще даже, ну, никуда не выйдут. Но есть у меня знакомые, которые сами там в других городах предлагают свою помощь, чтобы как бы приезжают и сами, чтобы делать пантус правильно, помогают архитекторам, как бы, чтобы этот пантус был, ну, правильно сделан, чтобы люди могли спокойно на него на его выехать. Конечно, бы согласился бы помочь сделать, ну, правильные пантусы. У нас в городе есть тоже немного колясочников, которые ездят по городу, передвигаются, так же самое, где-то хотят заехать. До травми Сашко встиг закінчити школу, відслужити у збройних силах, два роки відучитись в університеті. Наразі він в академвідпустці і не має фінансової можливості відновити навчання. Інвалідна пенсія складає лише 900 гривень. Спроби знайти роботу закінчились невдачею. Закінчити університет було б, звісно, хорошо. Ну з роботи єдине, що з роботи, от на коляски, діток устроїться на роботу, то як би... ну, нет возможности такой, чтобы устроиться. ездил в собес, там просил, там, чтобы помогли. Ну, пока месяц это все безуспешно. Ну, какая-то же возможность таки должна быть, да, для людей на коляске. когда Какая-то сидячая есть, работа, да, допустим. Ну, есть, да, работы такие, ну, многие делают. Я насколько общаюсь с ребятами там, с разных ну, городов, то кто там работает, например, в таксистом, ну, своя машина есть. Кто работает там где-то в банке ком-то. Ну, практически такие вот сидящие работы, которые, ну, люди, да, есть такие, что работают. А чего не хватает? Вам не хватает образования или, возможно, в городе на уступки не идут? Ну, ну просто не знаю. Как бы и образования, может, и не хватает, и может, ну, и большинство не, ну, не хотят. Про рівні можливості у користі, та й взагалі в Україні годі говорити. Але, незважаючи на перепони та підступи долі, для суму причин немає. Адже незважаючи ні на що, життя продовжується, і ритм задає кожен сам. Ви б здивувались, дізнавшись, на що здатні ті, кого називають холодним словом інвалід. Це просто шокуєще, щоб це побачити, що вони витворяють, Вони і на двох колесах танцюють, і пригають на цих колясках. и кувыркаются, там, и на руки, там, все, что хочешь делать. Ну, есть такие, там, которые там, по 15 уже лет на колясках, то ну, транспорт, передвижение, это его родное, и на нем что хочешь, сделать. Есть такие, работают, там, даже просто вот дома себе видел, там, ребята скидывают потом интернет, как дома делают себе сами ремонт. Полностью сами себе на колясках, без никакой помощи, все сами себе делают. Жизнь продолжается? Конечно, продолжается, но не останавливается, главное, не опускать руки, потому что... Если ты опустишь руки, то это сразу ну, ничего не будет. Да, она, конечно, коляска немного ограничивает, но ничего страшного. Живем дальше так же самое, как и все. Хочеться вірити, що слова Саши Дубєва почують. Вони надихнуть на життя тих, хто також опинився у скрутному становищі, та присоромлять тих, хто може, повинен, але не робить маленькі кроки, аби життя людей з обмеженими можливостями не було обмеженим. І на цьому ми робимо наголос.